Сразу спешу успокоить, ни одна лошадь не пострадала при создании трех манекенов. Да. Это так же, как для Балкарии является таким брендом, можно сказать, вот эти башни, оборонительные сооружения, уникальные конструкции. Если мы говорим о Кабарде, то, пожалуй, одним из основных брендов Кабарде является конь. Это позволяет повысить выносливость в обычных условиях. Вот эти кони обладали такими свойствами. Их подготавливали как боевых. Был, например, прием, назывался шибгаруа, когда конь своей грудью сбивал коня противника. Специально к этому готовили. Конь тоже, вот у нас был переход из столицы Иордании в Нальчик на конях. У короля Иордании черкесская гвардия, но мы об этом еще немножко поговорим, тогда и вот, значит, когда они приехали, кому-то подарили коня арабской породы, его подняли в горы, он застудил легкие. Он здесь пробежался где-то, бедный, сломал себе. Ну, конь рассчитан для равнины сейчас, равнины высокие. Ребята рассказывали, когда конь кабардинской породы вышли из контейнера, он так посмотрели кругом, понюхали. Ну, ребята, куда вы нас тут запустили? И пошли, как будто вы всю жизнь по этому песку ходили. И вот вся дорога от Амана, столицы Иордании, до Нальчика, вот представьте себе, сколько там климатических зон, рельефных особенностей и так далее, вот такие кони. Кони экспортировались в Российскую империю, в Османскую империю, в Крымское ханство, в Польшу, в Иран. Допустим, в Крыму один конь кабардинской породы стоит до 20 коней местных коней. Вот примерно, это вот так, Майбах и... Да. Вот.